И что-то тут у меня трет. Отсюда трет. Я не понимаю. Что-то трет. Сейчас будем разбираться. Здорово, гайс. У меня начал резко проседать FPS на стримах. У меня начались лаги на стримах. Я не могу этого позволить, чтобы мои зрители смотрели мои трансляции в плохом качестве. Поэтому мной было принято решение о замене материнской платы, процессора на более новый сокет и на более новый процессор. Взял я себе материнскую плату ASRock Z490 и процессор i5-10600K шестиядерный. Ну а теперь погнали разбирать мое старое железо и собирать новое. Да пребудет с нами скилл. Пацаны, поехали. Вот стоит мое, ребята, старое мое железо. Ну как сказать старое? Материнка Z270, видеокарта 3070 MC Gaming и процессор 7700K Intel. Сейчас в этот мой корпус Deepcool, кстати, офигенный корпус, рекомендую, будет ставиться вот это вот охлаждение Deepcool AS500, будет ставиться процессор Intel i5-10600 и вот эта вот материнка ASRock Z490 Velicia. Офигенная материнка. Сейчас мы вот это все разберем, вытащим, а потом будем распаковывать мои новые комплектующие и вставлять в мое новое железо. И будут у нас стримы в супер формате. Поехали. Первым делом снимаем видеокарту. Вот с помощью вот этой линейки жмем вот сюда вот. Там зажимчик, ребята. Снимаем видюху. Откручиваем болтики. Потом снимаем охлаждение, снимаем процессор, вытаскиваем оперативную память. Даже нет, сперва, наверное, оперативную память после охлаждения. А потом уже берем, откручиваем материнку, вытаскиваем все с блока питания. Нужно нам ее вытащить. И потом по красоте уже вставить новую материнку и переложить все кабеля. Поехали. Сначала снимаем видюху. Вот моя, кстати, подставочка самодельная под видеокарту. Все, стекло с корпуса нижнее снято. От материнки питание отключено, оперативка снята, видеокарта снята. Осталось снять только радиатор охлаждения, кулер сбоку. И как бы можно приступать к новой материнской плате, пацаны. Не нарадуюсь. То, что я свой ПК обновляю. Хотя моей системы, ребят, 10 лет. 10 лет она трудилась. Теперь, надеюсь, не подведет меня новое оборудование. Поехали дальше, пацаны. Все кабеля хочу переложить, аккуратненько уложить. Все подключал. Поехали теперь снимать радиатор. Извиняюсь, ребят, но телефон некому держать, поэтому приходится снимать такими вот кадрами. Прошу понять и простить. Погнали. Вот она лежит, моя видеокарта, оперативка, и ожидает погружения на новую мать.
такая вот красота. Топовая видюха. Спикер за 2 рубля. Оперативка DDR4 3600 Fury. Сетевая плата, пылевой фильтр. Ну а я поехал разбирать своего дружище. Поехали. Ой, он красавец. Вот такая вот моя материнка Asus Maximus Hero 9 на Z270. Вот мой Intel. Такой вот засранный в термопасте. 7700 есть. Сейчас мы будем его вынимать, снимать кулер. И будем выкручивать мои жесткие болты, которыми прикручена материнка. Видали, какие они у меня? Такие брутальные. И потом будем ее уже вынимать, ложить старушку на отдых. Кстати, чипсет у меня 1151. А мой новый процессор под 12. 2.0. Поехали дальше. Все, кулер снял. Питание от процессора отсоединил. Теперь можно откручивать материнку и доставать ее потихонечку. Поехали. Все готово, материнка вытащена. Осталось только уложить мне нормально кабеля. И можно будет погружать новую материнскую плату. Вот она, моя старушка, которая мне верно работала все эти годы. Лежит, отдыхает на моей подушке. Погнали распаковывать новую материнку. Посмотрим, что там надавали. Хоть бы наклеечки были. Фух, аж спотел весь. Материнку вытащил, ребята. Оперативу все повытаскивал. А теперь начинаем, ребят, распаковку моей новой материнской платы на Z490. Погнали, ребят. Лежит красавица. Сейчас будем открывать коробку, смотреть, что мне там положили. И вставлять будем вот в этот мой разобранный корпус. Вот он, мой компьютер, оператива, видюха. Поехали. Распаковка, ребят. Самое интересное. Вот такой вот чемодан внутри, ребята. Чемодан с ручкой. Сейчас покажу. О, видали, какой кейс? Сейчас будем открывать и смотреть. А в срок. Надавали кучу макулатуры. Дополнительные SATA, мата. Под М2 болтики всякие. Конвертик. Наклеечек не вижу. Вот такая вот красота. Материночка. Аусрок. С затяжками, видите, она к этой мочалке приделанная. Все новенькое. Прикольно пахнет. Вот эта фигня будет светиться. Поехали дальше. Устанавливать будем мой Intel i5 Z10600 K. Поехали. Боксовая у меня версия, ребята. i5 10600K. Вот она, коробочка. За вот эту коробочку, ребят, с меня взяли плюс 500 рублей. Ну, зато все запакованное было. Сейчас будем его ставить в мою новую материнскую плату. Ах, красота! Сейчас буду вставлять сердце моего ПК. Или может мозги. Вот сюда вот. Вот такой вот сокет, пацаны. Поехали. Аж руки дрожат. Порядочек, пацаны. Все на месте. Попозже еще куплю себе SSD M2 под винду. Вставлю сюда вот. Стоит
сердце моего ПК на месте. Теперь осталось только вот эти стяжечки поснимать. И можно вставлять материнскую плату. Офигенно, она так выглядит прикольно. Вообще я в шоке. Погнали. Снимать стяжечки и ставить ее на место. Да, кстати, я был в шоке. Мануал на русском языке. Ну а сейчас распакуем мой АЗ-500 и вставим вот сюда вот в материнскую плату. Погнали распаковывать охлаждение Deepcool АЗ-500. 5500 рублей, я в шоке. Ну, надеюсь, он того стоит. Вот он какой красавчик. Самое главное, чтобы он не задевал оперативную память, не должен. 140 миллиметров кулер. И самое главное, ребята, снять вот эту вот пленочку. А то ну его нафиг, не будет охлаждать. Поехали ставить. Кстати, термопаста у меня Artix M4. Так, сзади крепление установил. Первые болтики накрутил. Продолжаем устанавливать кулер. Так, разобрался я с охлаждением, чё куда. Чё на процессоре не фокусируется. Сейчас пойду перекурю. Кстати, не курите, пацаны, ну его нафиг. И буду мазать термопасту Artix MX4. Была и стандартная термопаста с кулером Deepcool. Но что-то я не горю желанием ее сюда вкидывать. Сейчас буду мазать Artix. Там немного у меня осталось. И будем продолжать нашу сборку. Ребят, у меня закончилась термопаста. Представляете себе? Это капец. Вот мой Artix XM MX4. И он закончился полностью. Весь шприц. Ну ничего не поделаешь. Придется мазать пастор. Придется мазать пастой. Deepcool, которая шла в комплекте с кулером. Будем надеяться, она нормальная. Вот такая вот черная полностью. Бандитская. Получилась у меня сборка. Осталось только купить подставку себе, поменять. Ну и SSD M2. Ну а сейчас стримерский ритуал. Чтобы был донат, чтобы был доход от контента, от видео. Ну чё, поехали, включаем, чтобы не ломался, работал верно. Для меня и моих зрителей и подписчиков. Честно сказать, волнуюсь. Вот такая вот черная бандитская сборка. И, ребят, первое включение. Погнали. Оп. Загорелась вот такая вот RGB. Срок. Нажимаем кнопку старт. И что-то тут у меня трет. А чё трет? Я не понимаю. Что-то трет. Сейчас будем разбираться. Фу. На часах сейчас 3:30 утра. Я начал собирать свою сборку в 15:00. Первый раз я собрал все хорошо, все по фэншую. Но при первом включении у меня начался грохот на весь дом. Мне пришлось полностью разобрать свою сборку.
вскрыть. Там, где USB радиатор, там внутри стоит кулер. И оказывается, кулер цеплял провод. Нужно было подвинуть провод. А чтобы добраться до этого кулера, нужно полностью снимать материнскую плату. Это не мой бок был. Это бок просто был на заводе. Просто они не учли то, что провод будет цеплять кулер, и не проверили это. Вот в итоге что получилось, ребят. Сейчас я включу компьютер, и вы зацените. И пацаны в хлам. Вот такая получилась сборка, ребят. Проводов нигде не видно. Крышка пока боковая снятая, задняя уже на месте. Сейчас я произведу включение, и вы сами все услышите и увидите. На часах уже 7 час утра, а я до сих пор настраиваю свое новое железо. Если мне не верите, можете посмотреть на часы. Без 15:07 утра. Мой напарник уже сдал, а я стараюсь. Да пребудет с нами скилл, пацаны. Ну чё, поехали. Включаю. Погнали. Как можете наблюдать, грохота никакого нет. Все загорело, все засияло. Ну, на часах уже, ребята, 3:30. А Храм старается вам для контента. Представляете себе. Вот загрузился мой компьютер. Все супер. Чипсет Z490. А все дело было вот здесь вот. Вот здесь вот стоит кулер. И этот кулер цеплял провод. Вот такие вот дела. Подписывайтесь, ребят, тащите лайки. Всем пока-пока. Спокойной ночи, пацаны.